Всем здорово. Ну, короче, сажусь я в свои «Жигули». Тут мороз такой ебунячий. Завожу их. Еще пятигранничек. Подсос вытащили. Нейтралочка. Заводится с полтычка. Но проверяем печку. И она начинает дико реветь. Дико свистит печка. И как с этим бороться? Как с этим бороться? С тем, что свистит печка. А у меня это я заметил, когда морозы, короче, крепкие стукнули. И, в общем, полазил в интернете, посмотрел, что да как. О, пятерка-то заглохла. Посмотрел в интернете, что да как. В общем, написано то, что просто вал, короче, от самого вот этого вентилятора. И вот эти вот, короче, пазы, где там он крутится, этот вал, от мороза там просто что-то расширяется. И получается такой скрип, но стоит чуть-чуть печки просто поработать, как это все дело пропадет. Машина должна чуть-чуть прогреться, так более-менее. И тепло настанет, все пройдет. Вон дворники хоть заработали. Сейчас оно все пройдет. Тут ничего такого страшного нету. Не торопитесь разбирать сразу печку или что-то еще тут нахимичить. Сейчас она прогреется и все будет нормально. Да, морозы сказываются на печке, конечно. Это первый год у меня такая ситуация. Поначалу я прям очканул очень сильно, когда такая произошла у меня история лютая. Вот. Ну а так что? Сколько на часах-то? Ну, без 3 минут. Пусть чуть потрахтит. А там сейчас включу, продолжу видосик. Прошло 3 минуты. Очистил стекла от иния. Но изнутри-то вон она. Все, ничего не протерто. А печка все еще гудит. Такие вот дела. Ожидаем, когда тут сейчас все у нас заработает. Она должна отойти прям вот, я думаю, с минуты на минуту. Ну, прям спустя минутку нажимаю, и она уже загудела как надо. Может, конечно, закусывать периодически. Но вроде начала дуть, до этого не дуло. А вот там полиция мчит. Мчит полиция мимо нас. Ну, короче, не отчаивайтесь, ребята, если тут что-то свистит, там, и первый раз такое у вас получается. Ничего там страшного нету, просто тут что-то, ну, от мороза, короче, от мороза и колеса спускает, бывает. Так что спасибо, то, что досмотрели ролик до конца, короче. Я тут просто был не удивлен, что в такой мороз такая ситуация произойдет, поэтому так удачно попал на съемочку. Вот. А так что, подписывайтесь на канал, ссылку здесь оставлю. Вот. Леха, все дела. Вот. Будьте здоровы.